Вот. Ох уж это ведьмач. Да, я от тебя тоже. Когда-нибудь. Дикс. Как ты думаешь? Сколько? Не знаю, не считаю. А сколько их осталось на севере? А что, проводишь? Нет. Меня это печалит. В Новиграде были мы. Трогательная речь. А теперь где? Затем, чтобы ты поп... Я не убиваю. Знаю. Я прошу тебя... Дикстра, может, ты об этом не... Говно это все. А сейчас стало очень горячо. Молчишь. Подумай над моими словами. А если поймешь, что хочешь изменить... Я подумаю. Прощай, Геральт. Ройбину отстегни, тесаку отстегни. Как тут дела вести? Родовит ничем не лучше Эндыра, а может быть и хуже. Чем обязан? Чем больше пил, тем больше трезвый. Геральт, здрав? О, извини. Тише, тише. Они ждут. Прошу наверх. Ведьмак Геральт? Давай наверх, шеф уже ждет. А ты не мог выбрать более? Все только о нем иду. Кроме того, это мед. И я рад, что ты решил. Я здесь только... Но ты нам пом... Думаю, моего товарища... Роше, ты здесь? Безработные шпионы, да... Когда-то ты защищал одного кора... Гордиться тут нечем, но... Я... Родовит уже не раз доказал, что его заботят только собственные интересы. Он... Начинается решающий этап... У меня не осталось никаких иллюзий. Свободу... Ладно, и что вы...
Один наш товарищ поехал на встречу с информатором. Надо его найти. Следопыт-то, значит? Может, еще что-нибудь расскажете? Например, где вы... Он выдает себя за странствующего сапожника. Он должен был переправиться... Ладно, я поговорю. Спасибо. Я понял, попробуй не... Мы рассчитываем на тебя. Тебя видели? Только мат... У тебя есть минутка? Да. Я сомневался. О, тебе нужна моя помощь? Это даже интересно. Излагай. Я знаю, что скоро дикая охота нападет на Каэр Морхен. Я пытаюсь собрать все возможные силы и средства, чтобы дать ей бой. Дикая охота? Только не говори мне, что ты веришь в эти бредни. Это не бредни. Я убедился в этом довольно болезненным образом на собственной шкуре. Прости, но у меня сейчас полно своих неприятностей. Я все еще не отыскал свою пропажу, а твоя помощь пошла псу под хвост. Так что я тебе ничего не должен. Геральт, мне нужна твоя помощь в Каэр. Ты не отвернулся от меня, когда я... Благодарю. В бою, который нас ждет, твой... Я подумаю, брать ли с собой Бьян. Башку ненароком. Видите морду? И ведь туда. Золтан! Да! Насчет карт. Они у тебя? Еще нет. Так в чем дело? Золтан! Да! Я знаю. Что? Я-то поеду. Вскоре после этого по крепости. Можешь рас... Спасибо. Как говорится, бард должен быть певчий, а ведь...
дурак ловчий. Чтоб вас всех забрала дикая...